You play with them balls like it's FIFA. Hit or miss. I guess they never miss, huh? РЗН Мото на связи сегодня на флеше. Это воскресенье, получается, сегодня. После вчерашних покатушек. Всем советую покататься так. Вот, ну, после вчерашних покатушек, конечно, жестко было. У меня вчера второй цилиндр вырос из грязи. Вот, ну, сегодня мы, короче, отмыли БСЕ. Ну, вчера еще отмыли от самой грязи, а сегодня от брызгов, потому что сухо, ну, и не смотрится так. А сейчас она очень красиво выглядит. Давайте посмотрим. Раз, два, три. Вот она, БСЕшка. Получается, в ней, блядь, два косяка. Это вот это и вот это. На диск не обращайте внимания. Сколько мод часов? 157 мод часов, короче. Когда я ее забирал, получается, было 147. Ну, 10 мод часов я накатал. Прошел обкатку, потому что менялся мотор. Убил его очень быстро. Ну, за 2 года 3 так тире. Ну, так, вообще сочная БСЕ. Да, всем советую вот эту БСЕшку, потому что самая адекватная БСЕ, если для вашего сына, там, для... Вы сами хотите купить, и вы там ростом, я не знаю, блядь, ну, ростом, наверное, 160, от 160 до 155. Она мне мала, я 175. Я сейчас ее вот продам и куплю себе новый Регуль Мото. Ну, короче, вот так вот. Хочу пожелать вам хорошего просмотра. Так, завариваем чай. Или покупаем газировку и покупаем. А мы полетели. Блять. Сейчас мотор прикинь. Как твои семьи? In the club, it's a new generation of party people. Get 'em up, yeah. Бля, пацаны, это контент. Вот решили покупить школу. Ничего страшного, что мы заедем. Там кофе даже. Хайо приехала. Ой, еще не
съебать подписоты смотреть, что с мотоциклами после покатушек. Мы сейчас в лесу. Ебать. Это что нахуй? Короче, самый грязный поход я с Егоркой, блин. Так, ютуб канал. Короче, мы покатались. Вот, хочу сказать спасибо за просмотр. Всем пока, до скорых встреч.